Авраам. Авраам. Я Бог всемогущий, и поставлю завет мой между мною и тобою. Не будешь ты больше называться Авраамом, но будет имя тебе Авраам, ибо я сделаю тебя отцом множества народов, и цари произойдут от тебя. Сару, жену твою, не называй Сарою, но будет имя ей Сара. От нее произойдут народы, и цари народов произойдут от нее, ибо я дам тебе от нее сына. Что? Но, Господи, Господи, неужели от столетнего будет сын? Неужели Сара родит? Сара родит тебе сына, и наречешь ты ему имя Исаак. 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 Сей есть завет мой, который вы должны соблюдать между мною и между вами и между потомками твоими после тебя. Да будет у вас обрезан весь мужеский пол. Обрезывайте крайнюю плоть вашу, и сие будет знамением завета между мною и вами. И дам тебе и потомкам твоим после тебя всю землю ханаанскую во владение вечное. Господь, кто я, что ты привел меня в этот прекрасный город, в этот великолепный дом? Ты знаешь сердце мое, Господь. גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים. Ты оставил нас, разбросал нас по земле. Прошу тебя, верни нам свое благоволение. הרני מזמן את פי להודות ולהלל ולשבח את בורי לשם יעוד קודש ברכוש חינתי. Hilo him alidea utamir menelam beshem kol Israel. Hareni mekasher atzmi v'amirat asra mizmorim elu lechol hatzadikim amitim shebedorenu ulchol hatzadikim amitim shochnei afar. קדושים אשר בארץ אמה ובפרט רבנו הקדוש צדיק יסוד עולם נחל נובע מכל חוכמה רבנו נחמן בן פגע זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל אמן. Да,
سلام لدافيد شمرني الكي حسيتي با امرت لادوناي لادوناي اتا توبتي بلاليخ لكدوشيم اشير بارت اما اديري كل حفتي بام צבותם החרמן ובלסיך נזכה מדם ובלסה את שמותם על שפתם Из простого пастуха ты сделал меня царем над твоим городом и твоим народом. Как когда-то наградил землепашца из колена Вениаминова по имени Саул. Адонай минат хилки вехуси ата томих горали хабалим нафлули банайми афнах алан шафир алай аварих ет адонай шир ятани афлилу тисеру ни хильотай шивити адонай лерегди тамид кими мини балемо לכן שמח ליבי ויגל כבודי אף בשרי ישכון לבטח כי לא תעזור נפשי לישון לא תיתן חסידך לראות שחת תודיעני אור החיים סוב השמחות את פניך נעימו Да соберет Господь разрозненные чада свои и благословит праведников, да возрадуются они. Отец для сирот Господь. Он утешение одиноким, семья безродным. Вот я со своими женами, Мелхолой, Авигей и Версавией, и всеми детьми. Дай нам, Господи, прожить нашу жизнь в мире и согласии.